Ну чё, проснулись, привет! С вами новый запой, со мной. Хочу поздравить с Новым годом, желая нашему народу, чтоб власть заботилась о детях и даже стариках, немного снизила налоги, ведь мы и так слегка убоги. Прорывы местной медицины реально, а не на словах. Желаем здоровья и жить, как не в средневековье. Совково не пить сухой шлак порошковый, который нам выдается за вино. Уж если охота, в России хватит всем компота. Вот квота и натуральный сидр из яблок, чтоб было пить нам суждено. Давайте вместе помечтаем, что мы живем, не выживаем. Вернули возраст пенсионный, и в регионах хорошо. Бабло оттуда не уходит, а регионы благородит, а не сирийские кварталы. И бонус для Москвы большой. На счастье, желаем очень честной власти по масти и интернета без цензуры в текстурах и больше радости в глазах. И чтобы без путчей державой стали мы могучей, не крючась, и прекратить со всеми сраться, бодаться, порядок в мирных небесах. И кстати, для вас тут пел Вадим Туватин в наряде. А с вас же лайки и репосты, все просто, пока репост не холокост.